და მე მინდა დაგლოცოთ თქვენ, დაგლოცოთ სულიერ საქართველოს. აი აქედან წმინდა სერაფიმ საროველის აზრისა, აზრიდან რომელიც ყოველთვის მოწავს საქართველოს და დაგლოცოთ მისი ქვეყანა, რუსეთი, წმინდა რუსეთი, რომელიც ასევე არის მართლმადიდებელი და ღმერთმა ინებოს წმინდა სერაფიმ საროველის ლოცვით, რომ რუსი ხალხი და ქართველი ხალხი ძალიან შეერიგდნენ ერთმანეთთან, ძალიან დიდი მუსიკალური გახდეს ერთმანეთი. ჩვენ ერთი ხალხი ვართ, ერთი ბარძი მინდან ვეზიარებთ. ერთ ქრისტესას, ერთ ქრისტე ღმერთის ისნახოს ვეზიარებთ. და ამიტომ არ შეიძლება ჩვენ შორის კონფრონტაცია. ჩვენ ერთი ხალხი ვართ. აბსოლუტურად გაუგებარია ჩვენთვის. და მიმაჩნია, რომ ასეთი დამოკიდებულება რუსეთთან, ეს არის უმძიმესი ცოდვა ქართველი ხალხის, როცა მართლმადიდებლებს ესე მთხოვენ. აი ზოგჯერ იძახიან. როგორო ეხლა რუსებ მარტოკებალია გამოუქმესო? როგორო გასო თურქებმა მაშინ აღიდგინეს ავტოკეფალია? საერთოდ მოხსნეს და წაშალეს სახსენებელი მართლმადიდებლობისა თურქეთის ტერიტორიაზე. თუ ის მეგობარია რუსეთი, როგორ არის მაშინ ტერიტორიაზე? აბერტი გამაგებინეთ მაშინ. სპარსეთში 400,000 ქართველი ერთმანეთს მიტაცებული და ცხოვრობს ფერაიდანში. თუ ის მეგობარია და მასთან რუსეთთან გაქვს დიპლომატიური ურთიერთობა, მაშინ რუსეთს რაღაც ეჩინოს. რომელს ამდენი ტერიტორიები დაგებული. აბსოლუტურად გაუგებარია ჩემთვის და მიმაჩნია, რომ აქ არა საღი აზრინებს, არამედ რაღაც ძალიან ცუდი და ცუდი სხვა რაღაცა. და ჩვენ უნდა აი ამ საშინელის სცენისგან უნდა განვიკურნოთ. უნდა განვიკურნოთ. ჩვენ ყველასთან კარგად უნდა ვიყოთ და განსაკუთრებით რუსეთთან, რომელიც ერთმოწყვილია ჩვენ. სერაფიმ საროველი, სერგი რადონეჟელი, დანიელ მოსკოველი, მათა მოსკოველი, ივანე კონსტანტინი, სერაფიმ ვირიცელი და ის უდიდესი მილიონობით რუსი წმინდანი და ის უდიდესი მილიონობით ქართველი წმინდანი სასულიერო ჯერმენს ეჭუბებია. არა, მაშინ ჩვენ რა ჭირდებათ? ამიტომ აი მე მევედრები პირადად ჩემ და მოცემული ღვთისაგან მადლი, დემთავრობის მადლი, რომ სერაფიმ საროველის ლოცვით უფალმა ქართველები და რუსები შეარიგოს და აღდგეს უდიდესი მეგობრული ძმური ურთიერთობა, რომ ქართველი და ხალხი და რუსი ხალხი ერთმანეთთან ძალიან მეგობრულად იყვნენ და ჭირში და ხინ შეერთნა ჩვენში დავუტყვი. მერთვა დაგლოცო, გაგახალოს, გაგაძლიერებთ. მერთვა დაგლოცო. Многие в этом селе уже получили казачьи удостоверения, и русские абхазы ходят теперь в одну церковь. Это старинная церковь. По разным сведениям, она была построена в 4-5 веках. Во время войны здесь от танков прятались местные жители. После войны уникальный храм забросили, восстанавливать начали недавно. Иван Гаврилович кинул клич, и на помощь пришло все кубанское казачье войско. Здесь было все запущено, рос целый лес. Все вырубили, все выкорчевали. Кроме этого, значит, двери, все стало закрываться. Сухумский особый казачий отдел кубанского войска взял шефство над этим храмом. Начали активное восстановление. Иван Гаврилович, например, сделал иконостас. Окно сделать, двери сделать, это каждый сделает. И когда, как говорится, это связанное с Богом, это святое, здесь уже стараюсь всю свою душу вложить, все свое имение. Недавно и настоятель у храма появился. Отец Игорь говорит, эта церковь – особое место. Это очень древнее здание. А если оно древнее, значит, столетия здесь люди, жившие, молились. И если долго молиться, то есть временами, да, то и здание тоже становится святым. Чудеса стали проявляться прямо во время съемок. На одной из стен Иван Гаврилович заметил какие-то следы. Полили водой, оказалось, образ. Вот она, ребята. Смотрите. Отец Игорь, посмотри, может, что-нибудь найдешь. Георгий Победоносец, по-моему. Потому что плащ красный. Да, вот именно Георгий Победоносец. А вот она, посмотрите до конца, как она начинает выделяться. А все-таки Георгий Победоносец. Сейчас в храме осталось только крышу поменять. Правда, пока денег не хватает. Но это, говорят местные жители, временная трудность. Главное, церковь спасли, и в ней уже можно крестить детей. Александра Литвинова и Алексей Корниенко. Новое телевидение Кубани, Ачимчирский район, Абхазия. А вы вот сюда подходите. Мертва, да, Гагахалис. Гагазлиер.
Россия завершает формирование своей военной базы в Абхазии. 3000 военнослужащих охраняют границу республики с Грузией, о чем договорились Москва и Сухум после признания независимости Абхазии. И в случае конфликта, подобного тому, что было в августе 2008-го в Южной Осетии, 7-я Краснодарская краснознаменная военная база станет форпостом для отражения атаки. В расположении побывал Андрей Федоров. Сначала змейкой по окопам, затем прицеливание и очередь из автомата. На все одна минута. Российские военные в Абхазии отрабатывают методы ведения боя в горной местности. Основная задача этого подразделения – патрулирование приграничных районов с Грузией. Постоянная практика боевой подготовки – это гарантия того, что при необходимости противник получит достойный отпор. Помощь военным, новое вооружение и обмундирование. Огонь! Обмундирование на высшем уровне, я считаю. Бронежилет, радейка, рация последнего поколения, автомат, гранатомет, все в рабочем состоянии, все превосходно. Никаких осечек, стреляет оружие великолепно. Полигон, на котором проходят стрельбы, еще недавно был не оборудован. Российский контингент только начал обустраиваться на территории Абхазии. На постоянное базирование эти части заступили чуть больше года назад. В Абхазии российские военные находятся еще с начала 90-х. Они зашли в республику во время грузино-абхазского конфликта и все это время выполняли миротворческую миссию, располагаясь в основном на границе. Сейчас же задача изменилась, а базирование перенеслось сюда, в Гудаутский район. Части расположились на бывшем военном аэродроме. До начала войны с Грузией здесь была одна из самых больших авиационных баз в бывшем Советском Союзе. Сейчас же взлетную полосу утюжат танки последнего поколения. По команде в полную боевую готовность вся часть может прийти в течение часа. Задачи перед военными поставлены серьезные. Безусловно, это готовность к формированию группировки на Азово-Причерноморском операционном направлении. Недопущение развязывания приграничного конфликта по тому варианту, который имел место в августе прошлого года. Ну и, безусловно, ряд вопросов, связанных с противодесантными операциями и, естественно, прикрытие и обеспечение воздушного пространства. Всего на базе почти 1000 единиц боевой техники и 3000 военнослужащих, среди которых как контрактники, так и солдаты срочной службы. Сейчас для них строят целый военный городок с казармами, столовыми и даже клубом. Пока же жить приходится в палатках. В принципе, и здесь нормально. Вода есть, все есть, тепло. Одевают, как говорится. Все хорошо, условия нормальные. По словам военных, база в Абхазии уже укомплектована на 100%. Осталось только незначительную часть техники заменить на новые образцы вооружения. Это планируется сделать уже в начале следующего года. Андрей Федоров, Александр Полянский, Александр Боровиковский, телекомпания НТВ, Абхазия. Абсолютно, да, угадали, чем-то.